Завдання 8. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 60 градусів, а більша бічна сторона і більша основа дорівнюють по 12 см. Знайдіть меншу основу. Так, прямокутна трапеція називаємо її АВЦД. Так, дано АВЦД. Кут на тропате. Острый кут 60 градусов. А больше обычная сторона и більша основа дорівнюют по 12. А, Д Дорівнює 12 сантиметрів. Так меншу це. Розв'язання. Ми проводимо для розв'язання задачі ми проводимо висоту. ЦК, наприклад. Так, проведемо. ЦК перпендикулярна АД. Ми отримуємо прямокутний трикутник, трикутник ЦКД. Кут а равен СКД 90 градусів. Так а кут. CDK, мы можем написать, как нам дали C, ну oh, Д, D. Куд D 60 градусов. Ну, если он 60, то куд C получаем, только не куд C. Мы уже его назовем по-другому. Куд DCK это 90 минус 60. 30. Почему мы отнимаем от 90? Потому что у нас уже ну, сумма всех углов треугольника 180. Но если у нас прямоугольный треугольник, мы уже знаем, что 1,90, то зачем его лишний раз каждый раз отнимать? Понимаем, что на остальные 2 то в сумме приходится 90. Поэтому мы, когда у нас прямоугольный треугольник, мы 90 отнимаем 60. Или там от того, тот угол, который нам дан. 30 градусов получаем. Так, теперь у трикутника CKD мы маем еще кут DCK 30 градусов и CD 12 и мы знаем, что напротив угла в 30 градусов лежит катет равной половине гипотенуз. То есть КД равно 1 вторая Но это работает только если угол 30 градусов. 1, 2 умножить на 12, получаем 6 сантиметров. То есть, вот тут у нас 6. АД 12. Из чего состоит АД? АД состоит из АК плюс КД. Мы хотим найти АК. АК это АД минус КД. АД это 12. КД это 6. 12 минус 6, 6 сантиметров. То есть вот это 6 сантиметров. Ну, а АК равно БС и равно 6 сантиметров. Равны они, потому что здесь у нас получается прямоугольничек, а противоположные стороны прямоугольничка равны. Вид по вид 6 сантиметров. То есть можно тут написать, как стороны прямокутника. Сейчас я это уберу. Прямокутника. А, Б, ЦК. <coughs> Номер девять. Диагональ рівнобічної трапеції ділить навпіл її тупий кут. А середню лінію на відрізки 9 і 7 см. Знайдіть периметр трапеції. Проводимо діагональ, кут. Так, Добре, проводимо діагональ, АЦ, наприклад. Так. тупый кут, делать навпил. Добре. И в нас є а, не бічна, средняя линия. Так. Добре. Тобто э, этот кусочек равен этому, этот равен этому. Хорошо. Тут поставим «ММ», а тут К. Так, дано. Трапеция А, Б, Д. Вечно. так давайте делайте и тупой код так значит уголочек bc а равен уголочку dc среднюю линию делить на кусочки так как нам не сказали начиная откуда поэтому мы сделаем последовательно, как нам написали, что МК будет 9 сантиметров, а КН будет 7 сантиметров. Так. И теперь, что нам еще? А, средняя линия. МН это средняя линия. Средняя линия. І знайти нам треба периметр пірімітер периметр абецди розв'язань так. Так що ми маємо? Я напишу вот здесь вот 1, 2, 3. Обозначим уголочки. Таким образом нам будет легче писать и объяснять. Так как код 2 доревню коду 3 за умову. Так. С а, у нас а, параллельно АД, так как а, так, как... ABCD трапеція, так? а у нього основи паралельні, то кут 1 дорівнює куту 2, як внутрішні різносторонні кути при паралельних БЦ і АД, і січній. А С. Якщо перший равен второму, а второй равен третьому, то угол 1 равен углу 3. І звідси ми маємо, що трикутник АВЦ буде рівноведрений. Тобто АБ буде дорівнювати БЦ. Так, тепер МК буде являтися середньою лінією. трикутника АВС. Почему? Потому что МК будет, ну, потому что МН это средняя линия трапеции, соответственно, она будет, точка М будет серединой АВ, точка Н будет серединой СД, плюс МК будет параллельно еще и БС. Так? Поэтому МК, не МК, БЦ, БЦ будет равно 1 вторая МК. Ой, неправильно. МК. Сейчас, секундочку. МК 1 вторая БЦ. Мы хотим найти bc отсюда. Это значит 2 умножить на МК, То есть на 9. 18, 18 сантиметров. Так, сейчас мы здесь берем. Лишние. Так, и то есть bc будет 18. Но мы сказали, что ab равно bc. И получается еще и равно CD, потому что AB равно CD. И все они троем равны 18 см. Теперь осталось найти AD. КН является средняя линия, средняя линия трикутника АЦД. И КН равно 1 друга AD. То есть АД это 2 помножить на КН. А КН у нас 7. 14 сантиметров. Так, 14. Находим периметр АВЦД. Это 18 помножить на 3, потому что у нас А, В, плюс Б, С плюс С, Д. А все они по 18. И еще плюс 14. Так, получаем